Борьба с ветром, ребята. Борьба с ветром. Всем привет. Ураган сильный. До обеда дождь шел, не кидал. Сейчас вот после обеда решил шевельнуть. Сильный ветер. Кинул от голубятни. Заносить не стал. Он, как всегда, ворона. Блин. Ну вот забила, а те пятерка. Где она? Вот здесь вот где-то. Задавила и туда вниз. Сейчас там она будет их бить, гонять. Вот здесь вот где-то они. Ох, далеко туда. Ребята, вот здесь вот здесь. Где-то здесь. Но ветер, блин, 15 это точно. Ох, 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 ох. Вот так вот здесь вот. Вот где-то здесь. Один вот, которого ворона забила. Вот один еще сложился. Прет, сложился, и вот здесь это лезет. А четверка там где-то. Какой-то идет аж дикарем. А, это аларябый. Молока-то никак не долетит. Ну, четверка. Четверка, ребята. Мне кажется, сегодня их ждать нечего. Вот. Аларябы подошел. Молока-то вороны спили. Вот аларябы. Но ветер бешеный, блин. Все, я голубей. Все, я их не вижу, ребят. Все. Не знаю, где они могут быть. Где-то вот в этом районе, кажется, одного я где-то вижу. Вот здесь где-то. Да, не вижу голубей, ребята. Удуло, удуло, удуло. Но ветер ураганище. Выгнал на антенку. Маячок. О, вороньем пошло. Вороньем пошло. Но не голубей пока не видать, ребят. Пока не видать 4 штук. Ну, я думаю, что я говорю, сегодня их ждать нечего. Небо. Чистоган, нету ничего. Сейчас там вороны их будут лупить, если туда полетели. Так, время уже, наверное, 4. Сейчас вот через полчаса уже темно, наверное, будет. Голубей так и нету, ребят. 4 штучек, 4 сивых. Ну, дуло, я так думаю, не в Тольятти.
такой ураган. Я думаю, сегодня их ждать нечего. Сегодня их ждать нечего. Сейчас через полчаса будет уже темно. Ветер усиливается еще больше, блин. О, голубей загнал. Сколько время тут. Да, время уже почти 4. Сейчас через полчаса уже будет темно, ребят. Так что сегодня, я думаю, ждать их нечего. Посмотрим завтра, какая погода будет. Может, что-нибудь их выйдет. Если не, там опять подымут. Через Волгу им, конечно, трудновато. Ну, блин, что там? Неужели там голубь? Ребята, неужели это голубь, блин? Ну-ка смотрим. Вот это что у нас летит? Вот это не голубь ли случайно? Блин, а? Что-то похоже на голубя. Или вороны, не пойму. Там, два даже летит каких-то. Ребята, что-то летят тут. Кажется, голуби, да. Блин, вот 2 штуки тянут, блин. Ураган. Голуби летят. Ну, только 2. Вот они. Вот они. Пара сивых. Какие ж сивые. Сивый сплошной. Брат серого. Серого большого это брат. И сивый с подхвостником, что ли. Да, с подхвостником это молокатого тоже братишка. Вот они, ребята. 2 штуки. Такой ураган. Такой ураган с подхвостничком, да, сивый. Голуби крупные, но ветер держит. Вот они. Да, с подхвостником. Сивый это одногнездок серому. У него, кстати, 10 там лезет еще. Блин. Так, ну пары еще нету. Еще 2 сивых. Павлина нету. 18-1. И рябохвостого сива. Ну еще, вот он. Сивый с подхвостничком. Ну еще полчасика подождем. Еще один выпадает, ребята. А кто выпадает? Да это сивая, блин, звезда сорвалась. Блин, я думал, подорвалась с антенны. Да. Фу, я думал, павлин. Да, сплошная, это сивая 3 в середке. Блин. О, блин, подорвалась. Я думал, пришел
А я и даже не видал, когда она подорвалась. Но я ее не кидал. О, блин. Горелый. Садись, подруга. О, голубка, блядь. Летать захотелось. Или увидела и подорвалась. О, блин, и в гору набирает еще. О, дурочка. Блин, все время уже через полчаса потемнеет. Фу, блин, а. Сама, блядь, подорвалась и пошла. Садись, без крыла, блин, это вот ее брат. Смотри, сила уперла вверх. Ребята, она ушла вверх. Эх ты, блин, а. Ушла вверх, ребята, голубка. Вроде бы ураган, блядь, неужели там что, ветра нет? Здесь ураганище, блядь, а тут голубка стоит вверху. Блин, смотрите, она молотит сила это. Вроде бы ураган, блин, она все стоит. Все летает, блин. Ну, вроде бы прижимается. Это когда я, наверное, на антенну загоняла, она, видать, пошла в полет. Антенна не села на крестовину. Вроде бы ветером прижала. Где она? Вроде бы опускается. Да. Вот она. Да, летать захотела подруга. А этот без крыла братик ее братик старший. Крыла нет, блин, а он летает. Вот он, три в середке. Блин, главное же еще не вышло ничего, блин, она дошла и хочет еще подняться вверх. Садись. Блин, уже на спуске была голубка, опять ушла вверх. Эх, блин, а. Это что ж такое, уже почти темно. Так, ту пару нечего ждать уже практически темно. Ой, она, блин, пошла. Ребята, пошла вверх. Вот она. Эх, блин. Вот здесь где-то. Ох, блин. Да, ребята, голубка все летает. Я уже свет включил. Сегодня, как знал, кто-то мне подсказал, чтоб я лампочку сегодня поставил. В тот раз перегорела. А голубка все вон она. Я уже поставил на ночной режим камеру. Вроде бы так, чтобы видно было. Голубка летает. Все. Уже свет включил.
Садится голубка, садится, ребята. Села, о блин, вот видите, ураган вроде бы какой, а не сдуло ее, стояла. Опа. О блин, а. Летать захотела, что ли. Так, ну пары нет, сейчас все. Ребята, кормлю голубей, завтра ждем. Может, что и появится. Сейчас уже все темно, нечего ждать. Так, ну что, как всегда, всем удачи, ребята. Всем пока. Кормлю голубей, загоняю.